Друзі, колеги, партнери. всіх хочу привітати з наступаючим новим роком і хочу побажати всім, щоб усі наші мрії в цей складний для нашої країни час ми з здійснилися. І давайте разом будувати заможню, самодостатню Україну, таку, як ми хочемо бачити її для наших людей. Друзья, всегда будете, всегда будьте в драйве. Всегда действуйте, как вам велит ваша душа и ваше сердце. И вы никогда не ошибетесь. Будьте с философией сердца. Будьте с нами. Прямо розовым. Вещу с сердцем. С Новым Роком. Что произошло в этом году? В этом году произошло знакомства с новыми интересными людьми. В этом году у нас появились замечательные, позитивные, активные люди мудрого возраста, которые нам дарят свой позитив, а мы им даем свои знания. Поэтому наш проект Университет третьего возраста ⁇ Окно в мир ⁇ реализуется и имеет хорошие успехи. Я поздравляю всех с Новым Годом и хочу, чтобы в 2014 год мы вошли с нашим проектом, с новыми друзьями, с новыми идеями. Я желаю всем счастья. Процвітання, добра і, звісно, щоб наша команда поповнялася замічательними, активними, позитивними. Людьми. З новим роком з новим щастям, нових вам успіхів, нових висот. На досягнутому не зупиняйтеся, рухайтеся вперед, відчувайте те, що завжди є, завжди є люди, ради яких хочеться жити, які завжди є справи, які хочеться здійснити. Натхнення щастя і любові. Був вам році! Работу, свою работу Народная коллегия Украины. Для нас это имеет очень большое значение, потому что мы давно вынашивали цвету площадку, на которой представители общественных организаций могут сказать всем или нет, всем тем, кто окружает нас. Это и органы власти, это и общественные лидеры, это общественные организации, это э, как э, малозащищенные слои населения, так и успешные предприниматели и бизнесмены. Это основное, что может в этом отличить этот 13-й год от предыдущих, которые были раньше. И тот год, который, наверное, заставил нас поверить свои силы. Мы хотим, чтобы следующий год оправдал все ваши надежды и исполнил практически все ваши мечты. Мы всем громадянам Украины в наступном уроке, в 2014 году, тут, вот тут, найти часточку того, чтобы сделать добро. Мы желаем всего наилучшего. Пробудиться, проявить любовь и вам Ну, этот год был а, сложный, но в то же время очень плодотворный, очень много полезной работы сделали, полезных для людей, для общественности, для нашей организации, которую я возглавляю. Появились новые друзья, новые партнеры, новые планы, мечты и есть к чему стремиться дальше. В следующем году я хочу всем пожелать, естественно, счастья, мира, любви, гармонии. Больше позитива, всегда улыбайтесь, всегда верьте в лучшее. И просто верьте, делайте для этого что-то. И э, хочу пожелать в следующем году, э, чтобы мы еще больше дружили, сотрудничали, понимали весь смысл этого и э, чтобы это было для блага тех людей, для кого мы трудимся и для будущего нашей страны. С Новым годом, друзья!